Господа, Все готовы? Господа, товарищи закончили грузку первым. Готовы? Нет. Все готовы. Все готовы. Не, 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 не. Но мой русский язык не так готовы. А на каком вам лучше на или на русском? Нет, к сожалению, на французском будет лучше, на русском только. Можем? Ага. Работаем, Можете как-то или как? Да, ну я, я уже 12 лет живу в Киеве, и у меня был шок, когда вчера узнал, что все произошло, и как сейчас незаконные люди, необразованные манеры, и мне кажется, что это плохо нужно закончить, что я пережил чуть-чуть э, неспокойный период, где была власть, власти, предыдущей власти, э, они начинали э, нарушить э, дома, которые строили семья 150-120 лет назад, Но, ну, например, начинали играть в э, музей э, Тарас Шевченко, который это точно дом моего дедушки. И там э, ремонт, который, можем, говорить, не, не очень цивилизированный, не красивый, не душевный. И я видел, что были очень много, ситуация угрозала очень много, несколько домов, которые, которые, еще есть в Киеве, красивые дома, как библиотека, науч, национальный национальная библиотек. Медицинский наук, который находится на парке Шевченко, там, которые на тяжелом состоянии, и там угроза ситуации, были, были претензии, что всю этот период, а когда закончила наконец, я был очень рад. А сейчас я вижу, что ну, есть еще проблем, что ситуация не чистая, что э, мы надеемся, и мы много поддерживали, что, что ситуация будет изменить и надеюсь, что скоро будет изменять. Я очень благодарен. Скажите, а с этим местом у вас есть какие-то ассоциации? Вы здесь бывали в детстве с родителями? Ну, сейчас, сейчас у меня нет ассоциаций, я только у нас есть фундации. Это фундации из Пачини которые делают 21 ноября его годовое мероприятие. Это будет на музыкальной консерватории имени Петра Чайковского который мой дедушка подарил городу Киеве сто лет назад. Но это было здание, которое было раньше, потому что этот консерваторий строили после войны. Но первая академия музыки подарил мой дедушка точно сто один лет назад. Это был последний подарок семье, городу. Я только очень хочу защищать, что Киев будет сейчас один из более важных европейских столиц. И важно, что сохранит эта душа, которая делает Киев чуть, -чуть более специальный, более красивый, чем разные столицы Европы. Я думаю, Париж и Киев для меня почти на одинаковом уровне. Это, это нам очень повезло, что есть такие города, как Киев. Что, что у меня нет ассоциации когда я могу. Этот людей, которые защищают что красиво, что душевно у нас. Вы для этого специально сегодня прилетели? Нет, я был в Глухове. Я был в Глухове и я только был в шоке, когда я видел фотографию Елены, которую этот человек убил и, и я хотел демонстрировать, какой подержан. И извинить от мужского рода, о чем произошло. Пауза, пауза то есть вы, вы себя еще виноватым чувствуете в том, что произошло, я не совсем знаю. Э, Нет, я, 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 был, я был не очень далеко, я был 300 mm -hmm. километров от Киева, Там mm -hmm. я, я фармер, я работаю на поле, на Сумщине. И, и но только принимал решение приезжать сегодня утром, mm -hmm. ничего ничего страшного, и я буду обратно вечером. Mm -hmm. А можете представиться? Представить? Ну, кадры, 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 Меня зовут кадры. Мишель кадры? Терешенко. Я внук Михаил Терешенко, который был... Но ну можем так говорить, я не знаю, если это себя или нет, но можем говорить, первый олигарх, так говорить, который много делал для, для, страны, это было до революции. И правнук Никола Артемьевич, Пелагия Терешенко, но моя семья строили, Киев строили, Киев политический институт, Владимирский собор, но Терешенковская улица, это музей русского искусства, это Галия Ханенко, Варвара Ханенко, моя двоюродная бабушка, это, библиотека библиотек медицинских наук, это музей Тарас Шевченко, точно дом моего дедушки. Тоже строили опитал, который сейчас называется Акмадит, который и там есть памятник Никола Артемович Черешенко, мой прапрадеду. Монастырь строили четыре гимназии, но сейчас это университет транспортный Киев, это этот гимназий номер один, который недалеко там Парк Шевченко, территория университета. Ну, они много строили, но до сих пор, до сих пор не все, но почти все сохранили. И я, мне очень повезло, я очень благодарен украинскому народу, что все, все сохранили почти все. Что все было красиво сохранили. Это тоже музей, исторический музей Киев и искусство. это музей художества, который на Грушевского. И, наконец, первая академия музыки, которая сейчас в консерватории, но это, это новое здание. И я только, только, думаю, что этот период, который мы только пережили, были более опасны, чем советский период почти. Потому что э, там они всегда уважали что, что красиво, что, что был. А сейчас не было уважения вообще. Это было только деньги, деньги, деньги. И, и пока, конечно, э, которые строили семьи, были, были, большие, что были большой территории, очень много людей, очень много акул там вот Что я очень, не приятно, я очень благодарен, что э, украинский народ до сих пор все сохранил. И, и мне для моей семьи, моей предки это очень приятно. Спасибо вам. И вам спасибо, что поддерживаете.